Безнең Габдулла Тукай үз безнең миллинең, безнең татарлар өчен бик кеше белмәгән кеше аны юк. Менә безнең татарлар 10 миллион, һәрбер кеше безнең Тукайны белә. Менә без яшьтән үк, мәктәптән үк аның әкиятләрен инде беләбез, Шүрәлене беләбез, Су анасын беләбез. Шул персонажларны без, шул персонажлар белән без үскән. Менә бүгенге көнгә ничек безнең татар яшь кешеләрне в грудном возрасте, детсадта яшьләргә, менә аларга Тукай әкиятләрен сөйләп, аларны үстерергә кирәк. Тукай әкиятләре ул милли татар настоящий әдәби шундый кирәкле нәрсә ул. Во-первых, вот Дни Татарстана в Москве проводятся уже не первый год, начиная с 2010 года. Это инициатива в первую очередь полпредства Татарстана. И, в общем-то, как только начали проводить это мероприятие, оно действительно начало способствовать еще большему объединению татар Москвы и Московской области. Это очень здорово. И Дни Татарстана проходят не в один день. Вот предшествующие 15-16 проходили мероприятия в Москве. А сегодня уже заключительный день, когда приезжает президент Татарстана Минниханов по программе, должен быть мэр города Собянин. И это мероприятие, как всегда, начинается с возложения цветов к памятнику великого татарского поэта Габдуллы Тукая. И не нарушая традицию, сегодня тоже мы начинаем уже само событие вот с этого возложения цветов. Ежегодно проходят Дни Татарстана в Москве. Это радостные и приятные события в нашей духовной жизни. Сегодня на этом мероприятии будут участвовать послы около 30 стран. И лучшая часть татар в Москве. Здесь будет награждение, кто отличился, в смысле. Будут получать государственную награду Татарстана. Это же, естественно, объединяет. Естественно, будут участвовать руководящие товарищи, ответственные товарищи Москвы. Если не ошибаюсь, сегодня будет участвовать мэр Москвы Собянин. Приехал наш президент, вот сейчас мы ждем его вместе возложить цветы великому Тукаю. Прими как дар прекраснейшие строки, храни в душе, любимой вслух читай. Учители, волшебники, пророки, у русских Пушкин, у татар Тукай. Есть две страны, Крылай и Лукоморье, они чудес и тайных снов полны. О, как нам любы до сердечной боли, навеянные гениями сны. Дни Татарстана в Москве – это самое значительное мероприятие в жизни Москвы и особенно татар Москвы. И мы радуемся. Вот уже много десятилетий я всегда отмечаю этот день, День Татарстана в Москве, около памятника нашему великому татарскому поэту Габдулле Тукаю. И мы всегда помним то, что сделал Габдулла Тукай для татарской поэзии, что он сделал для всего татарского народа. И думаю, что его поэзия будет жива вечно. Габдулла Тукай татар халкының yüzü, imanı, şanışı hem tüp dayanışı deyip sanayım ben. Çünkü Tokay'ını ululap, halk üzün ululuyor. Hem Tokay iyi bulgan halk yaşarga tiyiş deyip yaşayın. Şuna göre Gabdullah Tokay hiçbir vakitte da unutula, yuğala turgan şair tügül. Ol bizning halk bilen menge birge. Mene вот рядом со мной стоит русскоязычный татарский поэт Хайдар Бедретдинов. Человек, который в Москве родился, в Москве жил, всю жизнь на ответственных работах работал. И почти каждая статья, почти каждая книга
у него тоже начинается со слова Тукая. Пусть он тоже несколько слов скажет о Тукае. Ну, Тукай, в общем-то, в плоть и кровь нашу, в душу вошел с детства, безусловно. И эти вибрации его стихов, не зря говорят, что вот он основоположник татарской литературы, и не только вот в плане литературном, а в плане нового понимания души татарской, народной. Поскольку до него, безусловно, литература принадлежала, может быть, к некоторой элите, а при нем она стала принадлежать народу. И в этом его огромная, просто огромная заслуга. И Тукай звучит в нашей жизни, в нашем сердце, с малых ногтей, что называется, до конца жизни. Мы ему очень благодарны. Все вместе положим вот здесь. Мы все стоим. Şiirlerini, Tукай şiirlerini bilgəç, kişilər ныграк татар телен ярата башлайлар. Ныграк татар теле белән кызыксына башлайлар. Габдулла Тукай ул bütün татарларны безнең бергәләштерә. Аны белмәгән кеше юк. И без аны яшьләр белән дә бик белергә, кызыксынып белергә тиеш. 26 апрельдә булды туган көне Габдулла Тукайның. Безнең штаб татарларның күп бик кеше шунда акциядә катнашты. Алар Тукай шигырьләрен һәрберсе ятлап, шуларны безгә сөйләделәр безнең группада. Шул безнең сөйләү шигырьләр ишчуда татар телен ныгыртрак яраттырды, белгерде и безне бергәләштерде. Исәмес кадерле дуслар, я пришел сюда по зову своей исторической родины, крови и наследия. Я очень горжусь, что сегодня уникальное мероприятие, посвященное Дню Татарстана. Я, как представитель штаба «Татар Москвы», очень рад присутствовать среди величественных людей. Дни татарской культуры в Москве проходящие, они, в общем, сближают, поднимают как-то дух татарского народа и дружбу между нашими народами. Габдулла Тукай безнең өчен ул милләт саклау өчен, татар теле саклау өчен, идеология өчен иң кирәкле ул нәрсә. Шуңар без аның биографиясын беләбез. Менә без 26 апрельдә памятникта барыбыз да җыелабыз. И соңгы елларны татар яшьләрнең Мәскәүдә шундый тенденция барлыкка килде. Менә туйга яшьләр баралар, юбилейдан соң biz Габдулла Тукай памятникына кирип, чәчәкләр куеп, шунда очрашып, шул тенденция бик безне куандыра. И туган тел, и матур тел. Әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән, аннары төннәре буе әпкәм хикият сөйләгән. И туган тел, ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, ярлы кагыл дип үземнең әткәм әнкәмнең Худам. Теперь в переводе на русский язык Габдуллы Тукая, в переводе Равиля Бухараева, жалко, он уже ушел из жизни, лет 5, он в BBC трудился в Англии, называется «Родной язык». О, родной язык певучий, о, родительская речь, что еще на свете знал я, что сумел я уберечь. Колыбель мою качая, тихо-тихо пела мать. Подрастая сказки бабушки, я начал понимать. О, язык мой, с детства стал мне понятна радость и печаль твоя. О, язык мой, как молился в первый раз. Боже, сохрани язык отца, язык матери и мой язык.